Друзья, приветствую вас на моем канале. У меня Kia Optima 2017 года, гибрид. Вот. И есть такая проблема, что что-то стучит в багажнике в машине, в полостях, по всей видимости. Вот. Я долго думал, искал причину, проблемы и разобрал почти пол багажника, но ничего не нашел. Но ситуация такая, что у нее в ванне находится гибридная установка. Вот, и может быть, возможно, что-то завалилось в эту гибридную установку. И я решил для этого, поскольку там никак невозможно просмотреть, что там происходит под гибридной установкой, мне пришлось заказать с Алиэкспресса вот такой девайс. Это у нас зонд, он же эндоскоп, такой промышленного вида. У него такой 2-метровый кабель. На конце у нас находится вот такая камера двойная, она сбоку, и как бы фронтальная часть тоже здесь у нас видна. 8-миллиметровая с подсветкой с этой стороны и с этой стороны. В общем, я хочу сейчас просветить в багажник весь, значит, всю гибридную установку и всякие разные полости вот этой камеры. И посмотреть, может быть, где-то что-то у меня завалилось и мешает спокойно мне жить. Самое главное, этот стук у нас обостряется, знаете, в какой период, когда едешь и вот на асфальте вот в некотором смысле есть такая рябь, и вот эта рябь, она как-то дает большое постукивание. Вот, душу вымотала, уже прям невозможно жить с этой рябью. То есть не с рябью, а постукиванием. Ну, не все время она, даже в сильную ямку попадешь, тоже ничего. Но вот именно какая-то рябь на асфальте, в этот момент все дребезжит, как будто в багажнике. Уже сколько искал, ничего не нашел. Но пока, значит, это шла с Алиэкспресса, я почитал форумы, и в форуме было написано, что там могут втулки стабилизатора, что ли, или крепление стабилизаторов издавать такой же звук, либо же крепление амортизаторов задних могут выдавать такой стук. Не знаю, не могу ничего точно сказать. Сейчас мы сделаем диагностику, значит, эндоскопом. Может быть, им удастся в полостях что-нибудь найти. Ну, давайте перейдем к этому делу.
Итак, друзья, как оказалось, в ванне лежали два маленьких камушка, как вы видели из видео. Это вот в этой части и вот в этой. Но они настолько маленькие, что я их измерил, прикинул, что от них стучать в задней части автомобиля непосредственно шанса нету, не будет. Скорее всего, здесь проблема, правда, как пишут на форумах, это стойки стабилизатора, либо же крепление амортизатора. Так что на этом спасибо эндоскопу, что помог мне проверить. Представьте себе, вот это не хотели бы сейчас разбирать все, поднимать это все. Ну, как оказалось, не в этом проблема. Ищем проблему дальше. Спасибо всем, кто был со мной. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем всего доброго, всем пока-пока.